Всем привет! Вы снова на канале Иришка Малышка. И сегодня будет довольно такая очень, на первый взгляд, простая тема, но на самом деле она будет очень интересная. Эта тема, нет, не шарики, лол, это тема ручки. Ручки бывают разные. Ну вот, как раз про разные ручки у нас тема сегодня и пойдет. Вот я сейчас покажу несколько ручек. Сегодня я буду представлять 6 ручек. Одна из них простая, а остальные 5 не очень, да и простые. Показываю вот так вот все ручки разом. Сейчас я их возьму в одну руку. А так даже в одну руку здесь сложно, поэтому 2 руки понадобятся. Вот те мои ручечки. Одна из них простая, а остальные 5 не очень, да и простые. Сейчас я достану листочек, чтобы мы могли испробовать наши ручки. Вот сейчас вот достала я листочек. Давайте попробуем первую ручку. У нас вот так вот. У нас идет от самой простой к самой сложной. Сейчас я их построю местами. Вот самая легкая у меня ручка сегодня это вот эта ручка. В принципе, если честно сказать, она ничем от других не отличается. Это просто ручка. Вот так просто обычная шариковая синяя ручка. Ой, я перепутала. У нас будет не 6, а 8 ручек. Вот следующая ручка. Это, в принципе, вот такая вот ручка. Это розовенькая ручка. Она очень красиво пишет просто. Поэтому мы ее поставили на предпоследнее место. Смотрите, как она ярко. Сейчас, наверное, ярко пишет. Здесь, я думаю, вам не очень видно, но камера так не позволяет. Но если вы видели, вы бы обалдели, как она ярко пишет. Там просто на задней стороне у меня написано. Так, следующее. Это вот такая ручка. Точнее, это же не ручка, а ручка-корректор, которая просто стирает эти ручки. Замазка, как некоторые говорят. По-научному она называется ручка-корректор. Короче, она какие-то там чернила, какие-то там замазку какую-то выдавливает. И потом жидкую замазку, и она стирает все. Так, дальше что у нас идет? Дальше у нас идет вот такая ручка. На вид обычная ручка. Напишешь ей что-нибудь. На самом деле это пранковая ручка, потому что она не пишет что-нибудь. Вот так можно. А хочешь, я тебе типа там к двоечнику подходишь, а хочешь, я типа тебе исправлюсь. Давай, а что у тебя? Что это есть? Да, у меня есть волшебная ручка. И вот сейчас я поколдую и начинаешь рисовать. Он стой, с ума сходит. Потом ты ему показываешь, что это просто ручка для пранков. И он обалдевает. Так, давайте поедем дальше. Это на вид обычная ручка, но на самом деле она стирается. Жалко только, что она кончилась. Так бы я и получилась. Но она типа не так вот совсем кончилась. Она сейчас, попробую порисовать, кончилась. О, нет, еще остатками пишет. Переменно пишет. Не пишет. О, начала писать. Она просто между зубами. Короче, это тоже ручка, она стирается. Следующая у нас ручка тоже стирается. Почему я поставила ее не на... Почему эта ручка лучше? Потому что она еще и на коже стирает. А это, если на коже стираешь, то ты ее сотрешь, конечно же, еле-еле, но у тебя там красное все будет на том месте. Поэтому даже, конечно же, можно, но небольшие. А то если большие, у тебя тут все красное будет, и ты еле-еле это сотрешь. Тут эта ручка, типа, вот так вот. Нарисуешь что-нибудь на руке. Вот я сейчас тут нарисовала себе сердечком.
И сейчас я это быстренько. Вот уже половина стерлась, сотру. Вот, стерлась. Почти стерлась. Так, дальше что у нас идет? Дальше у нас идет... Ну, в принципе, эти две ручки, они на одном месте. Только, мне кажется, это чуть получше, если честно. Вот это, типа обычная ручка. Пишет, как все остальные ручки. Так, вот открыли. Но на самом деле... Кто догадался, тот пишите в комментариях. То это на самом деле карандаш. Это автокарандаш. Ну и самое первое место у нас занимает вот такая ручка. Это такая вот ручка. Вот я выбрала фиолетовую. Вот посмотрите сейчас. Вот я написала розовым, да? Но вам это плохо. Я написала розовым. Сейчас надо на свет держу, и она станет более фиолетовая. Сейчас еще раз сделаю. Вот розовая. Сейчас погрею на солнышке, и будет интересный центфельд. Или нет. Стала фиолетовая! И плюс еще, если разукрасить, то оно блестит. Блестит. Вам-то, конечно, не видно, но попробуйте хотя бы представить. Я хочу скоро сделать вот эти вот, вся моя коллекция ручек. Я хочу скоро сделать из этой пранковой ручки ручку электрошокер. Конечно же, это не очень. Но хотел попытаться сделать электрошокер. Хоть что-то с ней надо делать. Такая вот у меня коллекция гутейк. И даже все не возьмешь. Я сейчас их не по порядку возьму, просто вот так. О, мои ручки. Никогда я с вами не распрощаюсь. На этом сегодняшнее мое видео закончилось. Я сегодня хочу, вот у нас скоро 8 марта, да? И нас сегодня в школе мальчишки поздравляли. Они на деле разные конкурсы делали. У меня появились у меня вот эта вот ручка как раз появилась. Конкурс был. Сейчас. То колпак у нее очень сложно надевать. Это вот ручка. Правда, единственный в ней косяк это скелетосы. А я ненавижу скелетосов. Ну ладно, хотя бы ручка есть. Такая вот ручечка. Еще мне там подарили кучу конфет. И вот такой вот блокнотик в клеточку. Если честно, я не знаю, что с ним делать. Если вы знаете, то напишите в комментариях. Ну, сегодняшнее видео закончилось. Всем пока-пока. Ставьте мне лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. До новых встреч. Пока-пока. Да, и еще. Если у кого-нибудь есть какая-то ручка, как у меня, то пишите об этом в комментариях. Или если и напишите, кто перед какими ручками догадался, какая это ручка. Но я думаю, что до пранковой никто не догадался. Ну, ладно, да какой-то. Всем пока-пока.